большая просьба. Все хотят увидеть, как танцуют молодые. Зимним животом, свадьба, когда вокруг
Это моя просьба. Дорогие Умахан и Райганат, мы поздравляем вас с сегодняшним днем. Мы его все очень долго ждали. Я желаю вам лично счастья, я желаю взаимопонимания, я желаю вам долгих лет счастливой жизни, чтобы вы друг другу умели уступать. Я желаю вам, конечно же, детишек очень много, ну, минимум трое. Как у тебя? Как у меня. Только хотела сказать. Вот. Я вас очень сильно люблю и всех вам благ. Махан, а я желаю вам побольше путешествовать. Сюда вот, смотри. Вот берешь ее в охапку и по всему миру, в кругосветку, и чтобы вы счастливые были всю вашу жизнь, чтобы вы вместе состарились. Вот бывают же картинки бабушка с дедушкой, идут такие миленькие, вот я вам того же желаю. И много-много детей, естественно. Махан, Райганат, я вас поздравляю от всей души. Махан, ты наш самый младший, самый любимый. Мы прям вот как будто свою дитятка отдаем. Райганат, тебе. Тебе достался этот лакомый кусочек. В общем, храни, люби, Махан. Уважай Райганат и любите друг друга всегда. Да, всегда. Любви, счастья, здоровья, всех-всех благ, чтобы вот как сегодня мы на такой красивой свадьбе присутствовали, что у них была такая же красивая жизнь. Марго. Умахан и Райганат, я вас поздравляю с этим радостным событием. Чуть-чуть, сестра, ты лезь. Вот как вы сегодня смотрите друг друга с трепетом, с любовью, с нежностью, чтобы все эти чувства пронесли через всю жизнь, умножали их, чтобы эти чувства обретали новые краски и грани. Всех вам благ. Понимайте друг друга, слышите, чувствуйте, уважайте. Ну, идите друг другу тоже навстречу. Пусть ваша жизнь будет наполнена всеми земными благами. Счастья вам и всего-всего хорошего. Умаханчик, Райганат, я присоединяюсь ко всему сказанному. Конечно же, взаимопонимание, любви, счастья, радости. Поздравляем! Поздравляем!